Мы сеем траву для нашей козы. Вон она, красавица. И есть проблема птицы, это голуби, это другие птицы, которые, дикие голуби, которые выбирают. Мы до 50% теряем травы, семян из-за них. Как мы с этим боремся? А боремся, это еще дедушки, бабушки наши делали. Это большая птица, это грак, ворон. Вот это мы нашли на дороге сбитую. И вот так ее посреди участка прицепили на пару недель. И никого не будет. Ни голубей, ни воробьев, никого. Никто сюда не прилетит. Вот так боремся.